на перекур мы, мы все равно будем делать все, что считаем нужным. В Эстонии, в принципе, существует такая концепция комплексной обороны. Это когда все секторы, и от гражданского до медиа, экономического, все задействованы в поддержку национальной безопасности. И что это означает? Что такое добровольческое формирование, как кайцелит вот в Эстонии, да, у человека есть своя нормальная обычная жизнь, но он определенное время уделяет на тренировки, военные тренировки, но также и на патриотическое воспитание. И как бы он отсылает тут сообщения в общество о ценности национальной безопасности. То есть вот эту структуру, ее как-то можно было бы применить в Украине, потому что здесь много активистов, есть много гражданских организаций, есть военизированные гражданские организации, но они все раздроблены. И в этом есть проблема, потому что государство боится иногда, как бы, не, когда оно не может контролировать кого-то. Вот. И мы предлагаем, что при общих усилиях, если бы структурирована создана платформа для таких организаций, она, она могла бы успешно сотрудничать с государством. Харьковской теробороны, это люди с теми или иными ограничениями по военной службе. Наше подразделение, так называется, белые билеты. Мы съездили тогда в Мариуполь, встретились с полком Мазов, батальон Донбасс, в Днепропетровске полк Днепр-1. Также встречались и с добровольским, Добро украинским корпусом, который до сих пор является добровольским полностью. И также широкий лан это ЗСУ. Зачем мы это сделали? В принципе, это создать профиль добровольцев в Украине, потому что этот феномен гражданской обороны и гражданского сектора в поддержку обороны уже задействован в Эстонии. И поэтому мы нашли схожесть, и мы посчитали, в принципе, что в Украине это должна быть составляющая части обороны и безопасности в будущем. Даже надеемся и мы верим, что война закончится. То есть у всех этих добровольцев, когда они уже выйдут, возможно, определенная часть ответили, что они покинут регулярные силы после окончания АТО, значит, будет этот потенциал добровольцев, который можно задействовать. стране в первую очередь во вторую очередь это нужно мне потому что я считаю что я как мужчина на не лежит долго защищать отечество поскольку я не военнообязанный, я нашел себя здесь я хочу знать вести здесь быть в курсе всегда что не государство поддерживает а как этого удалось добиться в Эстонии, да, то есть добровольческое формирование, оно уже входит в структуру обороны Эстонии, то есть оно финансируется с бюджета обороны. То есть 8% бюджета обороны Эстонии уходит на содержание кайцелита, ну, то есть Форма оборудования. То есть это, да, это, это, это оружие, оборудование, ну, то есть форма, оружие, то, что у них есть в... В частях он как вот. Но в свое свободное время это не оплачивается. То есть, они не получают ничего, они не получают никакую плату за то, что они идут и тренируются, за то, что они идут и обучаются, то есть они работают о своей работе. Или по выходным, или после работы они встречаются как бы это по уездам. Они или тренируются, или обучаются, там есть и детские подразделения, то есть дети, там как бы, патриотическое воспитание, есть и женщины. То есть... Базы специальные есть? Да? А, да, есть и специальные базы, а, но а, также есть в один раз в год проводятся учения с регулярными силами, <как> то есть они все подводятся под один стандарт. Тоже проблема в Украине, то есть все эти формирования, это хорошо в кризисное время. Но а, всем нужны как бы, од одни стандарты, то есть как стрелять, <с> как делать все правильно. А, и в этом, плане, в этом плане нужна координация с государственными структурами, это очень важно. А, но в кризисное время в Эстонии, то есть они бы мобилизировались и уже получали бы ту же зарплату, как регулярные военные. И они переходят в подчинение а, Министерства обороны, что очень важно. сколько же можно бояться, ребят? Ну, кому, знаете, как говорится, кому суждено умереть от пули, тот не утонет. По поводу сегодняшних учений, что вы можете сказать? Вы пообщались с добровольцами, вы посмотрели, как все это проходит. Хотелось бы, чтобы ну, вы Ну, здесь самое главное, что есть мотивация, это самое главное. То есть, понятно, что сейчас нет правовой базы, мы видим существование такое и развитие этого движения. В том-то том -то и, том -то и проблема, и которую мы видим, что есть уже феномен добровольческого движения в Украине. И для того, чтобы... Но этот феномен, он вспых в тот в кризисное время. Уже два года, в принципе, война идет. То есть его уже нужно поддерживать, потому что мотивация добровольцев это вообще не бездомный колодец Его нужно и его нужно поддерживать, его нужно, нужно, уже структурировать, потому что мы сейчас видим несколько там э, гражданских организаций, да? э, но их нужно подвести и дать платформу, чтобы и их видели, чтобы они себя могли самореализовать. Ну, потому что эти люди, они просто разойдутся по своей работе, на как нужно жить, это понятно. Это не регулярные силы, которые получают там, зарплату и тренируются. Но почему они важны? Потому что <кх> кризис еще высок, и в этих прифронтовых областях и пропаганда очень активная, это мы видим в Харьковской области, поэтому, в принципе, мы и здесь. И эти организации, они почему сейчас очень важны, потому что они работают с населением. И, ну а население это, как мы видим, самый такой очаг риска. То есть в кричное время, куда они побегут. Понятно, сейчас все хотят мира, но вот какую сторону они выберут, если будет какой-то переполох, правильно. И то есть эти организации они а, могли бы помочь и в логистике, и в эвакуации. То есть во всех. Это мы не говорим только о том, что нужно взять оружие, но это тоже вовлечение женщин, детей. Вот, это очень комплексно. Перед вступлением в НАТО то есть они должны были их интегрировать. То есть такие формирования они должны были э, быть э, контролируемые опять же стандарты и все прочее. Но они общественно очень полезны в плане патриотического воспитания, в плане развития стойкости э, общества. Потому что сейчас война идет и в информационной сфере, и поэтому все эти вот вбросы пропаганды они очень сильно влияют на людей в кризисное время uh -huh. и вот когда вот такие гражданские организации как здесь они работают ну как бы они соединяют и а, военные силы то есть регулярные силы да а, и общество то есть в кризисное время они включают свою сеть контактов да а, то есть и он будет говорить своему соседу что вот я иду там защищать свою страну и он объясняет ему что не верит этой информации то есть вот это вот это как бы создает стойкость общества и в информационном поле, в психологическом поле. Поэтому это очень важно. Хочешь мира, готовься к войне. Лозунг один и тот же. Как бы в Эстонии тоже существует сейчас группа риска русскоязычных, русскоязычного населения в, в, восточной части страны. И когда проводятся определенные там программы с как бы предоставлением той информации, которую вот мы туда привозили, например, нас гвардейцев украинских, да? и там молодежь, которая находится под большим влиянием местных там пророссийских организаций, они сначала вот испугались, вот привезли там каких-то фашистов, да, для них. Но потом они начали задать, задавать вопросы. Потом они даже подошли к ним после этого всего. То есть нужно работать с ними. Это это не, не это не потерянные люди.